Добрый день, уважаемые зрители! Я продолжаю отвечать на ваши многочисленные вопросы. Поступил вопрос, куда ставить ребенку пиявки 10 лет при кашле. Ну, дорогие мои, детки иногда очень боятся пиявок, понимаете? Все-таки пиявочка, постановка сопровождается кровотечением, хотим мы или нет. У ребятишечек оно довольно сильно может кровить, потому что кожа нежная, богато кровоснабжается. Поэтому я все-таки стараюсь объяснить, что дитё и так в стрессе, да, мы еще ему пиявки ставим. Вот. Я стараюсь детей провести на гомеопатии, стараюсь провести детей на вибромассаже. Можно ставить баночки вакуумные при кашле, даже и скользящие. Вот пластиковую баночку ставим, две ставим, и потом начинаем их либо по маслу скользить, либо снимать, снова ставить очень резко. То есть я стараюсь, если дитё болеет, пиявки не ставить, потому что это стресс для ребятишек. И очень много других способов. Если есть где-то такой нормальный гомеопат, обратитесь к гомеопату. Если нет, отхаркивающий плюс вибромассажик, попа кверху, грудной конец ниже, и такой хороший, такой мягенький вибромассажик, плюс баночки, плюс ингаляции. Поверьте, для ребятишек пиявка это стресс. Я не сторонник ставить, но если уже так прям, ребенок нормально относится к этому, поставьте пупок, поставьте копчик по одной, а потом поставьте в проекции грудного отдела позвоночника буквально 2-3 штучки при нормальной переносимости и нормальном отношении ребеночка к пиявкам, если он у вас не боится их и страха у него нет.